вообще? Не эвакуировали? Я никто это, этим не занимался? Я никто это не видел, видел. но по всей обстановке их никто не выносил. Угу. Вот. Просто там буквально на следующие дни говорилось, что там вот. два, два человека погибло. В интернете я видел. Ну получается сотня тогда Мне смешно, если на седьмом этаже, я могу подтвердить это, констатировать тот факт, на седьмом этаже я видел живых шесть человек. Я понял. Одного только я спас. Это девушка, которая ударилась волной, два человека в женском туалете, и нас оставалось трое, который умер у меня на руках в Словенской области. Еще вопрос. То есть это здание вообще изначально не было как бы готово к пожару, или это в результате неразберихи и неумения управлять вот такой ситуацией? Я вам объясняю. Еще раз. Просто это у нас уже заканчивается службы, время. Да? Эти службы, это ОМОН, Беркут, умышленно не дал, чтобы подъехали Спасатели. Но внутри должны были быть какие-то огнетушители. Воду отключили, но какие-то там. Не было никаких огнетушителей, где были в туалете, а вот там и были. хотя шлам был, а воды-то не было. Воды не было. Ну, бывают же порошковые всякие. Я вам объясню. В туалете, во всяком случае, не было, где был находился. И последнее. Вот. Находятся документы. Я был в больнице врачи, был. Меня хотели скоро вести. я отказался. Когда я уже пришел в себя, я выпил где-то около трех литров воды. Ну как я выпивал и выплевывал. Я пошел аппаратно в бой, хотел уже ломать двери. Меня люди остановили. Вот я сел в свою машину, ну, в машину и меня отвезли на Михайловскую площадь, где работали специалисты, можно сказать, как годы войны. Вот. Настоящие профессионалы, где меня оказали первую помощь. Когда я приехал уже э, с Михайловской площади, я еще раз пошел узнать, кто там живой из моих остался, кого нет, что там вообще происходит. Меня тогда отправили с Михайловской, я обратно пришел в Михайловскую площадь, оставил, а, не так за вещами, потому что там было оборевшее мое все, а я почти был ни в чем, потому что... Все обгорело, вся амуниция, аж фольга зарела. А вот. Да, видно. вот я Может, вам покажу шапочку. Ожогах, да. Шапочку, для У меня вопрос. Я, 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 время, передам, я передам. Но врачи боялись, когда уже отправили в ожоговый центр, когда я рассказал всю правду, что происходило. Потому что, я как понял, если попадает такой пациент, который идет сразу в реанимацию. Mm. Вот, боялись, боялись за свою работу, я как понял. Я сказал неправду, как это происходило. А просто-напросто сказал. Жаль, со слегка людмили. Я... Саша, просто вот осталась минута, я хочу задать вопрос повторить. Я его говорил. В принципе, ну, вы были в Афгане, вы да. были здесь этой ночью. Ну, как? Я понимаю, может быть, ну, военный, он не очень не боится. Вернее, он вернее, нормальный человек боится, но он как бы умеет сдерживать свои те. Где вообще страшнее было? Где? Вот эти, в задали... этом пожаре или вы... в Афгане. У меня, эти раны, они меня сейчас не так уж беспокоят, как я вот есть такой психологический прессинг. Я, я тут такое ощутил, что я не мог понять. Или я э, неправильно что-то делал. Все делалось автоматически. И для меня я никого не боялся. Ни прокурора, ни судьи. Я из правозащитных И то, что я делал, выполнял, э, можно сказать, все автоматически. Мне без разницы. Если надо, будет, сейчас готов вот даже такой, как можно сказать, обворевший, Статузи, вот те ситуации, которые были и которые сейчас. Тут народ не привык, тут больше не за себя так переживаешь, а как за тех людей, которые еще не понимали такого или первый раз приняли такое боевое крещение, как говорят огнем и мечом. То есть э, за людей переживалось больше. Чем мы были и выполняли функции спасателей. Дальше э, не для рекламы и не для геройства. Я не герой. Я выполнял свою работу, вот, которая не будет даже оценена при этой власти. Ну и в завершение нашей программы я хочу обратиться к нашим зрителям. Надо помочь Александру точно так же, как он помогал людям, которых он спасал на этой крыше горящего Дома профсоюзов. Я продиктую телефон, вы можете обратиться, если можете помочь, помогите. 067-49-72-49-4. Александр Царенко. Мы должны помогать друг другу, иначе мы не сможем изменить что-то в этом мире. До следующей встречи. А вам, Саша, здоровья и как можно быстрее прийти в себя. Если не забыть, то хотя бы... Спасибо. Пускай по эти ожоги пройдут. Как можно быстрее. До свидания.